И всем привет, ребятки, с вами я, Артем, и вы попали на канал FixPlay, и сегодня я продолжаю проходить игрушку под названием Океан Нумад, или же Выживание на плоту. Как вы помните, в прошлой серии мы построили, немножко увеличили плот свой, построили стеночки, построили всякие сети для рыб, потом дожделов и карту, которую мы... радар, ребят, который я не стал скачивать, потому что как бы он мне не нужен, это выживание. Так, давайте уже начинаем играть. О, 3 бревна, ребят, сразу же. Жажда, надо достать воды и дождевого полить. Попить надо нам. Ну, у нас есть вода, по-моему, да, вот он. Есть водичка. Все. Вода есть. Ой, еще один ящик, давайте его притащим. Блин, не получилось. Давай быстрее, чтобы он не уплыл никуда. Зато хлам какой-то притащил. Так, бревно. Так. Блин, акула меня пугает все время. Опа, бочка. Так. Ну, что-нибудь из того... О, бревно прям точно в него схватили. Так, бревно. Сколько у нас уже бревен? Так, 10 бревен. Неплохо, я хотел сказать. Так. Можем стены построить. 3 стены, по-моему, да? Так, давайте, где у нас там незаконченный проект? Так, первая стена, вторая стена. Нет, вот еще есть стена. Так, давайте вот сюда. Не знаю, почему я так странно решил поставить. Так, теперь у нас есть защита. Если что, забежим сюда. Вот. Прям ко мне давай. Кстати, что это? Так, из дождевого что-нибудь взять. Можно изготовить еще одну. А где рыболов? Сетка рыболовная. Так, опять какой-то анчоус. Ну, чтобы поймать другую рыбу, нам требуется уровень чуть-чуть повыше. Ой, уже рассвет прикольный. Утро, ребят. А где все предметы, мне интересно. Так, давайте. Кстати, давайте здесь сделаем немножко так, пол сюда понаставим. И все. И вот так будем рыбачить. Такого отсека немножко сделаем. Только нам надо бревно. Где-то бревна 3 Блин. Не 3. 3 вот этих доски для пола понадобится. Так, сколько... Я не посмотрел в тот раз, сколько мне бревен дали. Ну, ничего, какая разница у меня. Вот еще бревно можно взять, да? О, как раз траву еще прихватили. Так, я до того ящика достану. Хотелось бы до ящика. Нет. Ну, можно вот эту взять сейчас. Сейчас день 3 у меня уже идет. Солнечно. О, ящик плывет. Сейчас по-любому мы можем его взять. Так, давайте немножко потише сделаем. Инвентарь заполнен. Деревянная доска. Так, деревянную доску, кстати, дали нам. Сколько у нас соломы? Батарейка. Гниль. Так, давайте изготовим. Сильный голод. Давайте мы съедим рыбу. Анчоуса нашего используем. Так. Хрупкое заграждение. Понятно все. Да почему именно сюда?
Так, я вот сюда хочу. Так. Ну, даже вот этого хватит, мне кажется. Ну и вот так выходить можно, рыбачить. Давайте еще тут обустроим, чтобы прям не упасть. Так, вот так можно выходить будет. Здесь бы по-хорошему дверь бы поставить, ну пофиг. О, бочка летит. Плывет, но не летит. Семена. Да, и, ребята, кто еще не смотрел предыдущую серию, обязательно посмотрите. Она тоже очень прикольная. Сразу 3 вещи. Инвентарь заполнен. Куда ж мне можно скласть все вещи? Мне нужно все вещи куда-то скласть. Сложить. Может быть, есть какой-нибудь там, не знаю. Сундук вот. Да, кстати, да, сундук можно. А, какой он маленький. Давайте сундучок мы поставим в угол прям. Чтобы его акула не украла. Сюда мы складем батарейку, она нам не нужна. Кирпич, я не знаю для чего он. Потом какие-то семена, не знаю, или это не семена. Ну и все, в принципе, хлам. Хлам давайте тоже. Ну и все, вот это все нам понадобится. Бревно. Так, давайте поймаем бревно. Поймаем бревно. О, еще одно бревно. Давайте поймаем. Сундук. Там ящик плывет. Ну капец, я не достаю. Я какой-то маленький, у меня крюк. Здоровье ухудшается. Надо поесть или наловить рыбу для еды. А у меня там тушенка какая-то есть. Давайте 2 съедим. Блин, у нас теперь ничего нету. Это ваш запас еды. Так, где моя еда? Изготовить. А, типа, все, я поняла, думаю, что... Так, теперь у нас есть рыба. Так, где же рыба? Используем ее. Ну, поели, все хорошо, надо поесть или наловить рыбы. Да я уже сколько наловил рыбы. Так, давайте ускорим. Возьмем еще и сейчас еще раз едим. Так, все. Да. О, ящик, тихо. Ящик нельзя упустить. Глина, деревянная доска и семена. Да, это семена чего-то. Так. Давайте еще раз поймаем. Солому. Капец. У нас что-то голод мучает и мучает нас. Изготовить. Что изготовить? Сколько у нас? Давайте ускоряем. Блин, нет. Изготовить. Надеюсь, да, все. Взять, все. Так. Да, все, теперь можно только съесть. Так, и попьем. Все. Да хватит, ты, я уже все поел. Все, я не буду есть. Я б уже лежал бы. Так. Бревно 3. Кстати, я уже давно не проверял, сколько у меня бревна. Давайте вот эту бочку притащим. Руда. Хорошо. Давайте отойдем и что-нибудь смастерим опять. Так. Чтобы смастерить нам. Да. Так.
Давайте посмотрим, что можно смастерить. Можно окно, позволяет наслаждаться пейзажем. Давайте, что ли, смастерим дверь. Так. Так, куда мне заходить я буду? С какой стороны? Давайте вот сюда установим прям. А, вот так она открывается. Ну и все, вот здесь сейчас обустроимся, и будет все хорошо. Снимаю аж 10 минут, я не заметил. Давайте, знаете, что сделаем? Так, взять. Блин. Давайте сделаем костер. У нас такое задание. Что для него понадобится? Это, по-моему, А, нет. Хлам. Много хлама и бревно. Ну, бревна легко сейчас добыть. Хлама у меня тоже полно. Там в сундуках лежат. Достанем? Да, ребят, достали. Все. Замечательно. Давайте возьмем. О, новый уровень 4. Давайте сейчас возьмем хлам. Давайте возьмем хлам и смастерим мы уже костер. Все. Выберите место для объекта и строить. Так, давайте недалеко. Ой, да. Не близко с водой и не близко с этим. Где-нибудь. Ну, здесь я буду стену строить, значит, придется все-таки где-то вот тут рядом. Все. Задание выполнено. Ну, а, ребят, на этом мы будем уже заканчивать. Кому понравилась серия, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был я, Fixplay. Всем до новых встреч и всем пока.